Города на сегодняшний момент — момент возрождения, потому что начали работать предприятия, на улицах начали ездить автомобили, люди начали возвращаться домой, на улицах стал слышаться смех, начали работать кафе, рестораны. То есть город переживает эпоху возрождения. Я тоже считаю, что город Краматорска жил, появились в городе дети, вернулись, да, вот, и, ну, я себя, своей семьей чувствую здесь, ну, как, защищенной. Ну, во-первых, восстановилась жизнь. И что имеется в виду? Я был свидетелем разрушенных газопроводов, разрушенных отсутствия воды, разрушенной электросети, отсутствующий общественный транспорт, все это сегодня восстановлено у нас в городе, пусть не в полной мере, и не везде, это с одной стороны, но в основном все это восстановлено. И у людей, вы видите, ходят и дети, с, люди с детьми, и, и в общем нормальная обстановка. Мы ничего не боимся. С одной стороны, с другой стороны, э, лично я знаю о том, что у нас есть программа, как восстановить школы, как восстановить детские садики, как восстановить жилье как оказать помощь людям, которые пострадали. То есть это все эти программы есть. И есть понимание и бизнеса, предпринимателей, есть понимание исполкома. У нас как бы общие программы, мы совместно это все делаем. И город приводим чувства в жизнь. И мы счастливы, ну, может, некрасиво это, но мы счастливы от того, что ну, нас война задела как бы курсивом. Знаете, когда 5 июля они от вас хлынули все сюда, мы были в ужасе от того, что мы же понимали, когда все время громили Славянск, что здесь будет второй Славянск, а может быть даже похлеще. И когда они в тот же день покинули нас, ну я думаю, что облегчение прочувствовали ну, абсолютно все жители, потому что никто на своей... На себе не хотел бы испытывать ужасы войны, этих разрывов снарядов и так далее. Поэтому разница, ну не просто это, я не знаю, почему родился такой вопрос, контрастность огромная.